السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज जिन सहाबा का मैं जिक्र करूंगा. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сегодня я продолжу свое повествование о тех сподвижниках, которые принимали участие в битве при Бадре. Первого сподвижника, о котором я хочу рассказать, звали Хазрат Туфейль бин Харис, да будет доволен им Аллах. Его мать звали Сахиля биннат Хазаи. После переселения в Медину, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал его побратимом Хазрата Мунзир бин Мухаммада. В одном из повествований говорится о том, что он стал побратимом Хазрата Суфьяна бин Насра. Хазрат Туфейль бин Харис вместе со своими братьями Убайдой и Хусейном принимал участие в битве при Бадре. Он также принимал участие в битве Урва, в битве при Ухуде и во всех других битвах посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он умер на 22-м году хиджры в возрасте 70 лет. Следующий сподвижник – это Хазрат Салим бин Амар, да будет доволен им Аллах. Его мать звали Умми Салим биннат Амар. Он был из племени Бану Сальма, которое было ветвью племени Хазрач. В некоторых повествованиях его имя упоминалось как Сулайман бин Амар. Он принес обет верности при Акабе вместе с 70 ансарами. Он принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. И он погиб в битве при Ухуде. Вместе с ним в этой битве принимал участие и его слуга Антра. Следующего сподвижника звали Хазрат Салим бин Харис, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Бану Дидар, которое было ветвью племени Хазрач. Про него есть упоминание о том, что его семья была в рабстве у племени Бану Дидар. Также есть упоминание о том, что Хазрат Зихак бин Харис был его братом. Он принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. И он погиб в битве при Ухуде. Следующего сподвижника звали Хазрат Салим бин Мальхан Ансари. Его мать звали Малика биннат Малик.
Хазрат Умми Салим была женой Хазрата Салима бин Мальхана Ансари. Ее сын Хазрат Анас бин Малик служил у посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрат Салим бин Мальхан Ансари принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде вместе со своим братом Хазратом Харамом бин Мальханом. И они оба обрели мученическую смерть у колодца Мауна. Событие у колодца Мауна произошло в месяц Сафар спустя 32 дня после хиджры. Амир бин Джафар пришел в Медину к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и хотел подарить ему подарки. Но посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не принял их. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, предложил ему принять ислам и настойчиво призывал его к этому. Однако он не принял ислам, но и не отверг его. Он сказал: «О Мухаммад, может быть, ты пошлешь людей из числа своих сподвижников к жителям Нечта, чтобы они призвали их к твоему делу? Я надеюсь, что они ответят тебе согласием». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил: «Я опасаюсь жителей Нечда». Абу Бара сказал, чтобы он послал их туда и что он будет им покровительствовать. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, послал туда Аль-Мунзира ибн Амра Аль-Муаника по прозвищу Быстроходный во главе 40 своих сподвижников, лучших мусульман. Они дошли до источника Мауна, который находился между землями племен Бану Амр и Бану Сулайм. Остановившись там, они послали Харама бин Мальхана с письмом от святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, к врагу Аллаха Амиру бинт ат-Туфейлю. Когда Харам бин Мальхан пришел к нему, он не стал читать это письмо, а сразу напал на него и убил. Потом Амир ибн Туфейль призвал племя Бану Амир напасть на мусульман. Но они отвергли то, к чему он призвал, и сказали: «Мы не будем подводить Абу Бара, ведь он заключил с ними договор и взял их под свою защиту». Тогда Амир бин Туфейль призвал к нападению на мусульман племена Бану Сулайм, Закван и Рахля, и они вняли его призыву. Когда мусульмане увидели, что Харам бин Мальхан до сих пор не вернулся, они отправились за ним. В дороге они встретились с группой людей, которые собирались напасть на них. Они столкнулись, и между ними завязалась битва. Неверных было больше, и поэтому они убили всех мусульман. Когда неверные окружили Салима бин Мальхана и Хакима бин Кисана, они вознесли мольбу: «О Аллах! Никто, кроме Тебя, теперь не сможет передать наше приветствие миром посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поэтому передай ему наше послание». Ангел Джабраил передал их приветствие посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и в ответ посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «И им мир». Мунзир бин Амар, обратившись к этим людям, сказал: «Если вы пожелаете, я могу взять под свою защиту». Однако они не приняли его защиту. После этого началась битва, и все мусульмане обрели мученическую смерть. Узнав об этом, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: «Они опередили нас, они мужественно приняли смерть. Они мужественно сражались с врагами, но их было мало, и у них не было оружия, поскольку у них не было намерения воевать». Следующий сподвижник – это Хазрат Салим бин Кайс Ансари, да будет доволен им Аллах.
Его мать звали Умми Салим бинат Халик. Он был братом супруги Хазрата Хамзы Хаули бинат Кайси. Он принимал участие в битвах при Бадре, при Ухуде и в битвах Урва вместе с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Он умер в период халифата Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах. Следующий сподвижник это Хазрат Сабит бин Салиба, да будет доволен им Аллах. Его мать звали Умми Аннас бинат Саад, и он был из племени Азра. Его отца Салиба называли Аль-Джазабин. Это прозвище было дано ему за его мужество и решимость, поэтому Хазрата Сабита тоже называли Аль-Джаза. У него было два сына, Абдулла и Харис. Матерью его детей была имама бинат Усман. Хазрат Сабит вместе с 70 ансарами принимал участие в церемонии принесения обета верности при Акабе. Он принимал участие в битвах при Бадре, при Ухуде, в битвах Урва и в заключении Худайбиргийского договора, в победе над Меккой и в битве при Таифе. Он обрел мученическую смерть в битве при Таифе. Следующий сподвижник это Хазрат Самак бин Саад бин Салиба, да будет доволен им Аллах. Башир бин Саад был братом его отца Саада бин Салиба. Его брата звали Наман бин Башир. Он вместе со своим братом принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Он был из племени Хазрач. Следующий сподвижник это Хазрат Джабир бин Абдулла бин Раяб, да будет доволен им Аллах. Хазрат Джабир был одним из 6 ансаров, первыми принявших ислам. До встречи при Акабе посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, встретился с 6 мединцами. Их звали Асад бин Зарара, Ауф бин Харис, Рафи бин Малик бин Аджлан, Кудба бин Амир бин Хадида, Угба бин Амир бин Наби, Джабир бин Абдулла бин Раяб. Я подробно рассказывал об этих людях в повествованиях об Угбе бин Амире бин Наби. Сейчас я коротко коснусь этой темы. Эти люди при отъезде, обратившись к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказали: «Мы ослабли из-за военных действий, и между нами имеются большие разногласия. Теперь мы будем проповедовать ислам своим братьям, и вполне вероятно, что Всевышний Аллах объединит нас при вашем посредничестве. Ради этого мы готовы оказать вам любую помощь». Одним словом, эти люди отбыли в Есриб, так раньше называлась Медина, и стали проповедовать там ислам.
И таким образом ислам стал распространяться в Ясрибе. В этот год посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, возлагал большие надежды на этих 6 человек из Ясриба, поскольку он надеялся, что они достигнут успеха. В этом же году ему противостояли все племена. Однако, как только эти 6 человек приняли ислам, у него появились лучи надежды. Тем не менее, он не был полностью убежден в том, что эти 6 человек смогут выдержать жестокое противостояние и все тяготы. Он опасался, что с ними будет, если они столкнутся с сильным противостоянием. Как бы там ни было, они стали проповедовать, а именно в это время посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, столкнулся с жестоким противостоянием. Противники были убеждены в том, что они очень скоро покончат с исламом, поскольку они опасались, что не смогут уничтожить ислам, если он распространится вне Мекки. Поэтому в этом же году они приложили все свои силы ради уничтожения ислама. Однако, несмотря на это, его искренние сподвижники проявили терпение, подобное скале. Ни одно сильное противостояние не заставило их отказаться от ислама. В этом году были и надежда, и страх относительно того, каким будет итог принесения обета верности этих 6 мединцев. На следующий год с целью паломничества прибыла еще одна делегация из Ясриба. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, с большой радостью вышел встречать их. Когда он вышел на площадь Мина, он увидел группу людей из Ясриба. Он узнал их еще издалека. Среди них было 5 человек, которые уже принесли ему свой обет верности. Все остальные люди были из племени Аус и Хазрач. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, повел их в одно ущелье и долго беседовал с ними. Они сообщили ему о состоянии дел в Ясрибе. После этого они принесли ему свой обет верности. Один из этих сподвижников сказал: «Мы присягнули посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в том, что мы не будем ничего приобщать к Аллаху, не будем воровать, прелюбодействовать, убивать своих детей, лгать, клеветать, совершать грехи. Если мы нарушим что-нибудь из этого, то нас рассудит Аллах, всесильный и всемогущий.
Если он пожелает, простит, если он пожелает, накажет. Одним словом, эти люди исполнили свой обет верности. Мы знаем, что после этого началось распространение ислама в Ясрибе, Медине. Следующий сподвижник – это Хазрат Мунзир бин Амар, да будет доволен им Аллах. Он был известен под прозвищем Муаник лель Маут, то есть тот, кто обнимает смерть. Он был из племени Бану Саад, которое было ветвью племени Хазрач. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил Мунзира бин Амара и Саад бин Абаду главами племени Бану Саад. Хазрат Мунзар бин Амара был из тех, кто умел читать и писать в эту эпоху невежества. После переселения в Медину посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал его побратимом Талиба бин Умейра. Он принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Относительно Хазрата Мунзара бин Амара, Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатаман Набиин. Жизнеописание печати пророков» написал: он был из рода Бану Саад, принадлежавшим племени Хазрач. Он был суфием по своей природе, и он обрел мученическую смерть в битве у колодца Мауна. Об этом я уже упоминал, а сейчас я представлю вашему вниманию то, о чем написано по этому поводу в книге Сират Хатаман Набиин. Племена Салим и Гатфан жили в долине Начд. Они были союзниками курайшитов в Мекке. И они вместе с курайшитами всегда стремились уничтожить ислам. Их дерзость возрастала с каждым днем. Их влияние стало распространяться на всю долину Начд. В эти дни к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прибыл один из вождей этого племени по имени Абу Бара бин Амир. И он встретился с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Выше я уже упоминал об этом. Он обратился к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, с просьбой и сказал: «Пошлите вместе со мной некоторых своих сподвижников, чтобы они проповедовали жителям Наджда. Я надеюсь, что жители Наджда не откажутся от вашего послания». Однако посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил: «Я не доверяю жителям Наджда». Абу Бара сказал: «Не беспокойтесь, я гарантирую их безопасность». Поскольку он был вождем этого племени, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, доверился ему и отправил вместе с ним группу своих людей. Хазрат Мирза Башир Ахмад пишет, что это повествование было взято из истории ислама.
Однако в хадисе Бухари сказано о том, что к нему приходили некоторые люди из племени Бану Сулейм, которое было ветвью племен Рахаль и Закван. Они просили послать вместе с ними несколько людей. Они просили послать с ними тех людей, которые смогли бы оказать им помощь против тех, кто оказал противодействие исламу. Как бы там ни было, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, послал вместе с ними группу сподвижников. Хазрат Мирза Башир Ахмад написал о том, что, к сожалению, в книге Бухари события, произошедшие у колодца Мауна, оказались смешанными. И в одном повествовании там рассказано о двух событиях. Поэтому в истории и в хадисах Бухари непонятна истинная суть этих событий. Однако мы точно знаем о том, что к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, приходили некоторые люди из племен Рахиль и Закван, и они просили посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, послать с ними нескольких сподвижников. Это противоречие можно разрешить следующим образом. Вождь по имени Амир прибыл вместе с людьми из племени Рахиль и Закван. И они вместе разговаривали с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Согласно истории, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что он не доверяет жителям Наджда. В ответ Амир бин Бара сказал: «Я гарантирую безопасность вашим сподвижникам». Это говорит о том, что Амир бин Бара был вместе с людьми из племени Рахиль и Закван. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не доверял этим людям. Согласно версии Хазрата Мирзы Башира Ахмада, в месяц Сафар на 4-м году хиджры посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил с посланием одну группу сподвижников во главе с Хазратом Мунзир бин Амаром. Все они были чтецами священного Корана, и большинство из этой группы были ансары. Их было 70 человек. Днем они собирали дрова и продавали их, и большую часть ночи они проводили в поклонении Всевышнему Аллаху. Когда они дошли до колодца Мауна, Харам бин Мальхан, дядя Хазрата Анаса бин Малика, передал послание святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вождю племени Амира Абу Бара, который был племянником Амира бин Туфейля. Таким образом, Харам бин Мальхан пришел один для встречи с племенем Амира в качестве представителя посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это племя, проявив лицемерие, сначала встретило его очень тепло, и он стал проповедовать им ислам. И в это время один дерзкий человек жестом показал другому человеку, чтобы тот напал на него сзади, и тот напал на него с копьем сзади и убил его. Когда его ударили копьем, он воскликнул: «Аллах велик! Клянусь владыкой Каабы, я достиг успеха!» Затем Амир бин Туфель стал подстрекать остальных людей напасть на мусульман. Однако они сказали: «Мы не будем подводить Абу Бара, ведь он заключил с ними договор и взял их под свою защиту».
Тогда он начал подстрекать племена Бану Сулейма, Бану Рахля, Закван и Асия. Согласно повествованию из хадисов Бухари, эти же люди приходили к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и просили его отправить вместе с ним других людей с целью проповедования. Однако люди этих племен напали на эту маленькую группу мусульман и убили всех, кроме 2 человек. Перед нападением мусульмане сказали им, что они не хотят сражаться с ними, поскольку являются представителями посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однако они не стали их слушать и убили их всех. В истории написано о том, что ангел Джабраил известил посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, об их смерти. И посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: Амир бин Мунзир – это тот, кто обнял смерть. Поэтому его стали называть Муаник лель Маут, то есть тот, кто обнял смерть. Эти люди предлагали Амиру бин Мунзиру свою защиту, но он отказался принимать ее. Хазрат Сахаль повествует: когда у Абу Асида родился Мунзир бин Абу Асид, они принесли его к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он усадил его на свои колени и стал говорить с людьми. В это время Абу Асид жестом показал, чтобы его сына убрали с колен посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поскольку он был занят. Когда посланник Аллаха освободился, он спросил: «Где ребенок?» Абу Асид ответил: «Мы отправили его домой». Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил: «Как его назвали?» Он ответил: «Мы дали ему такое-то имя». Посланник Аллаха сказал: «Нет, назовите его Мунзиром». Однако это не тот Мунзир, о котором идет речь. Толкователи писали, почему посланник Аллаха назвал этого ребенка Мунзиром. Потому что Мунзир бин Амар, обретший мученическую смерть у колодца Мауна, был дядей Абу Асида. Поэтому этому ребенку было дано это имя, чтобы он унаследовал добродетель Хазрата Мунзира бин Амара. Вполне возможно, что вторая причина этого состоит в том, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, часто давал новорожденным имена тех, кого он любил, чтобы их имена не были забыты и чтобы о них помнили всегда. Следующий сподвижник – это Хазрат Мабад бин Ибад, да будет доволен им Аллах. Он был известен по прозвищу Абу Хамиза. Его отца звали Абад бин Кашайр. В других повествованиях указаны 2 его других имени – Мабад бин Ибада и Мабад бин Амара. Он был из племени Бану Салим бин Гана бин Ауф, который является ветвью племени Хазрач. В некоторых источниках он упоминается по прозвищу Абу Хамиса и Абу Хасима. Он принимал участие в битве при Бадре и при Ухуде. Следующий сподвижник – это Хазрат Аби Загба Ансари, да будет доволен им Аллах. Его отца звали Санан бин Саби Салиба. Он умер в период халифата Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Джабина и принимал участие во всех битвах посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, таких как битва при Бадре, битва при Ухуде и битва Урва.
Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправлял его вместе с Баспасом бин Умаром для сбора информации о караване Абу Суфьяна. С этой целью оба эти сподвижника добрались до берега моря. Они остановили своих верблюдов возле колодца, чтобы наполнить свои бурдюки водой. Возле колодца находился один человек по имени Маджи бин Амар Джахини. Вместе с ним были две женщины. Одна из них, обратившись к Маджи, сказала: «Завтра или послезавтра сюда прибудет караван. Я поработаю на них и вырученные деньги отдам тебе, чтобы заплатить свой долг». Маджи ответил: «Хорошо, ты говоришь правду», и затем он ушел. Сподвижники передали эту информацию посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Несмотря на то, что они узнали об этом из уст этих двух женщин, с которыми они случайно встретились, эта информация была очень важной. Хазрат Адиб бин Закба умер в период халифата Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. Следующий сподвижник – это Хазрат Раби бин Аяс. Он был из племени Бану Лузана, которое было ветвью племени Хазрач. Он принимал участие в битве при Бадре вместе со своими братьями Варака бин Аязом и Умаром бин Аязом. Он также принимал участие в битве при Ухуде. Следующий сподвижник – это Хазрат Умер бин Амир Ансари, да будет доволен им Аллах. Он был известен по прозвищу Абу Дауд. Его отца звали Амир бин Малик. Его мать звали Наиля бинат Аби Асим. Он был из племени Хазрач и принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде вместе с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрат Амара повествует: когда Хазрат Умир и Хазрат Салиб бин Амар решили принести свой обет верности в Акабе, им стало известно, что все остальные люди уже присягнули на верность посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однако в эту ночь посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил Асада бин Зарару главой этой группы сподвижников. Затем они принесли свой обет верности посредством Асада бин Зарары. В одном из повествований сообщается о том, что в битве при Бадре он убил Абу аль-Бахтри. Следующий сподвижник – это Хазрат Хатиб бин Аби Балта, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Бану Калб. Хазрат Саад бин Хали бин его освобожденным рабом. Хазрат Саад также был из племени Бану Калб. Однако Абу Машир пишет, что он был из племени Бану Масхадж. Хазрат Хатиб бин Абу Балта был очень милосерден по отношению к Сааду бин Холи. Они оба принимали участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Он погиб в битве при Ухуде. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, назначил пособие его сыну Абдулле бин Сааду вместе с ансарами. Следующий сподвижник – это Хазрат Абу Санан бин Мухсин бин Харсан, да будет доволен им Аллах.
Он был известен по прозвищу Абу Санан. Повествуется также и о его втором имени Абдулла бин Вахаб. Однако в достоверных преданиях его имя значится как Вахаб бин Мухсин. Он был старшим братом Хазрата Ахшана бин Мухсина. Сообщается, что он был на 2 года старше своего брата Акаши. В других повествованиях сообщается о том, что он был старше на 10 лет. А в 3-м повествовании сообщается о том, что он был старше своего брата на 20 лет. Его сына звали Санан Абу Санан. Он принимал участие в битвах при Бадре, при Ухуде и в битвах Урва. В некоторых повествованиях сообщается о том, что он одним из первых принес свой обет верности, который известен как Байяту Ризван, присяга довольства. Но это неверно в действительности, это был его сын Санан бин Абу Санан. Хазрат Абу Санан умер на 5-м году хиджры при осаде крепости племени Бану Курайза. Он погиб в возрасте 47 лет и был похоронен на кладбище племени Бану Курайза. Следующий сподвижник – это Хазрат Кайс бин Ас-Сакан Ансари, да будет доволен им Аллах. Он был известен по прозвищу Абу Зайд. Он был из племени Бану Ади бин Наджр, который является ветвью племени Хазрач. Он был больше известен по прозвищу Абу Зайд. Он принимал участие во всех битвах посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в битве при Бадре, при Ухуде и в битве Урва. Он был одним из тех сподвижников, кто собирал священный Коран. Хазрат Анас повествует о том, что при жизни посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, 4 человека занимались сбором священного Корана. Это Зейд бин Сабит, Муаз бин Джабаль, Убай бин Кааб и Абу Зайд, то есть Кайс бин Ас-Сакан. Хазрат Анас говорил, что он был его дядей. На 8-м году хиджры посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, передавал через него и Хазрата Амара бин Ааса Ас-Сами письмо 2 сыновьям одной рабыни, Убайду и Джафару. В этом письме он призвал их к исламу. Он сказал, что если они засвидетельствуют истину и будут подчиняться Аллаху и его посланнику, то их главой будет Амар бин Ас, Абу Зайд будет их имамом в молитве. Наверное, в глазах посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, у него было больше знаний в изучении священного Корана. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: он будет учить их Корану, Исламу и Сунни. Они оба отправились в Оман и встретились с Убайдом и Джафаром в поселении Сахар, которое находилось возле моря. Они передали им письмо посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и таким образом они оба приняли ислам. В свою очередь они призвали в ислам своих людей, и их люди тоже приняли ислам. То есть в те времена ислам также распространялся посредством проповедования. Для этого не было необходимости в какой-либо войне и мече. Хазрат Амар и Абу Зайд оставались в Омане до самой смерти посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В некоторых повествованиях сообщается о том, что Абу Зайд возвратился в Медину еще при жизни посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрат Кайс обрел мученическую смерть в битве при Явме Джасар. В период халифата Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, на реке Ефрат был построен мост для войны с Персией, поэтому эта битва была названа Явми Джасар. Следующий сподвижник – это Хазрат Абу Ясар Кааб бин Амар, да будет доволен им Аллах. Он был известен по прозвищу Абу Ясар.
Он был из племени Бану Сальма. Его отца звали Амар бин Абад. Его мать звали Насиба бинат Асхар, она тоже была из племени Бану Сальма. Он принес свой обет верности в Акабе и принимал участие в битве при Бадре. В битве при Бадре он взял в плен Хазрата Аббаса. В битве при Бадре он отнял знамя неверных из рук Абу Узейра бин Умейра. Он также принимал участие в других битвах посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. После посланника Аллаха он вместе с Хазратом Али, да будет доволен им Аллах, принимал участие в битве при Сиффине. В одном из повествований сообщается о том, что в битве при Бадре Хазрат Убайд бин Ауз взял в плен Хазрата Аббаса. Однако, как бы там ни было, Хазрат Ибн Аббас говорил: в битве при Бадре Абу Ясир взял в плен Хазрата Аббаса. В те времена Хазрат Ясир был худеньким, молодым человеком в возрасте 22 лет, в то время как Хазрат Аббас был грузным человеком. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обратившись к нему, спросил: «Как ты мог взять его в плен? Ведь ты такой худенький, в то время как он такой полный». Он ответил: «В этом мне помог один человек, которого я никогда не видел раньше». После этого он описал черты его лица. Услышав об этом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Тебе помог один из почтенных ангелов». Хазрат Ибн Аббас повествует: перед битвой при Бадре посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Тот, кто убьет врага, получит ту или иную награду». В этот день мусульмане убили 70 неверных и 70 человек взяли в плен. В этот день Абу Ясир взял в плен 2 человек. Обратившись к посланнику Аллаха, он сказал: «О посланник Аллаха, вы сказали, что получит ту или иную награду тот, кто возьмет в плен неверных. Я взял в плен 2 человек». В одном из повествований сообщается о том, что Абу Ясир в битве при Бадре убил Абу Аль-Бахтри. Хазрат Саляма бинат Муакаль повествует: «Я была рабыней Абаба бин Амара. Я родила от него ребенка, и после его смерти его жена сказала мне, что они хотят продать меня, поскольку у покойного были долги. Я пришла к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и рассказала ему об этом. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил меня: «Кто является наследником Хабаба бин Амара?» Ему ответили: «Его брат Абу Ясир». Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, позвал его к себе и сказал: «Не продавай эту рабыню и освободи ее. Когда ко мне прибудут рабы, я дам тебе одного из них». Таким образом, он освободил меня, и посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, подарил ему одного раба. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатаман Набиин» написал: Хазрат Абада бин Валид повествует: «Однажды мы встретились со сподвижником посланника Аллаха, Хазратом Абу Ясиром, и вместе с ним был его раб. Мы увидели, что его раб укрывал свое тело полосатой чадрой и йеменской чадрой. И тело Абу Ясира тоже было покрыто такой же двойной чадрой. Я спросил его: «О, дядя, почему вы не отдали свою полосатую чадру рабу и не взяли себе его йеменскую чадру? Ведь в этом случае у вас была бы одинаковая чадра». Абу Ясир с лаской положил свою руку на мою голову, вознес за меня мольбу и сказал:
«О мой племянник, мои глаза видели, мои уши слышали, и мое сердце сохранило слова посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Кормите своих рабов тем же, что едите сами. Одевайте их в те же одежды, которые носите сами. Поэтому мне нравится делить половину своего имущества со своим рабом. Я делаю это для того, чтобы в судный день моя награда не уменьшилась». Это были те люди, которыми был доволен Всевышний Аллах. Они прекрасно понимали все тонкости слов посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и они всегда желали обрести довольство Всевышнего Аллаха. Хазрат Абу Ясир повествует: «Один человек из племени Бану Харам был моим должником. Я пришел к нему домой и поинтересовался, дома ли он. Мне сказали, что он дома. Его сын юношеского возраста подошел ко мне, и я спросил его, где его отец. Он сказал: услышав ваш голос, мой отец спрятался под кроватью моей матери. Я крикнул: выходи наружу, я знаю, где ты прячешься. Он вышел наружу, и я спросил его, почему он прячется. Он ответил: я побоялся, что опять начну лгать и обещать вам, что верну долг, но у меня нет денег. Вы являетесь сподвижником посланника Аллаха, но я клянусь Аллахом в том, что я абсолютно беден. Я спросил его, поистине ли он клянется Аллахом в своей бедноте. Он ответил: да, я говорю об этом, поклявшись Аллахом. Я спросил его об этом 3 раза, и 3 раза он признался в этом, поклявшись Аллахом. Я сказал ему, чтобы он принес долговую расписку, чтобы я уничтожил ее. После этого я сказал ему вернуть мне долг, когда у него будет возможность. В ином случае я освобождаю его от его долга. Хазрат Абу Ясир закрыл свои глаза пальцами и сказал: мои глаза видели, мои уши слышали, и мое сердце сохранило слова посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который сказал: Всевышний Аллах дает место в своей тени тем, кто дает отсрочку бедным людям или прощает им долги. Сегодня я прощаю тебе долг, поскольку желаю пребывать в тени Всевышнего Аллаха. Это является одним из примеров богобоязненности сподвижников посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Они не желали каких-то мирских богатств, они желали только довольства Всевышнего Аллаха. Абу Ясир Кааб бин Амар, передавая хадисы, проявлял очень большую осторожность. Однажды он передавал 2 хадиса от Хазрата Абада бин Валида, и при этом, указывая на свои глаза, он говорил:
Мои глаза видели. Затем, указывая на свои уши, он говорил: мои уши слышали. Одного из сыновей Хазрата Абу Ясира звали Умейр. Его мать звали Умми Амар. Хазрат Умми Амар была тетей по отцу Хазрата Джабира бин Абдуллы. У него был еще один сын по имени Язид бин Аби Ясир. Его мать звали Лабаба бинат Харис. У него был еще один сын по имени Хабиб. Его мать звали Умми Валид. У него была одна дочь по имени Айша. Ее мать звали Умми Ройя. Хазрат Абу Ясир в возрасте 20 лет принимал участие в битве при Бадре. Он умер на 55-м году по хиджре во время правления амира Муавии. Эти люди обладали удивительным величием. Они научили нас способам преданности, богобоязненности и повиновения посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, всем сердцем. Да возвысит их Всевышний Аллах степенями в раю. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر